мы еще не показывали все наши возможности, то, что мы можем. Это вот э, тот паритетный ответ, когда э, Путин говорит, что если вы будете нас атаковать, мы по вам ударим орешником, то есть, которым они вот нам угрожают постоянно. Мы в свою очередь можем сказать, что наши дипстрайки, страйки как и специалисты, так и оборудование, так и их количество достаточно для того, чтобы сделать альтернативный паритетный удар. То есть, э, я хочу акцентировать внимание, что мы сейчас инвестируем в формате в лице государства большие средства, контракты, именно бдилстройки, потому что это то самое наше единое оружие агентства, которое может атаковать врага на больших расстояниях, на дистанциях. И нам не нужно ни у кого спрашивать разрешение на то, кого атаковать, как атаковать и когда атаковать. Это наше собственное решение, это наше собственные технологии. Большинство из них практически там на 100% процентов производится у нас я могу сказать, что мы делаем сейчас паритетное количество ударных БПЛА, если сравнивать их с производством шахедов и алабуги.